Как видно, политологическая элита в Армении умнее не становится, и спустя полгода после окончания Карабахской войны Армения буквально уперлась своими рогами в стену и стучит ими по этой самой стене в припадках бессилия. Только с таким поведением пойманного дикого козла в загон человеческой стаи можно сравнить такой образ мыслей армянских политологов. Однако, к сожалению, заметная часть армянского общества пропитана идеей великоармянского шовинизма, не просто расстроена или огорчена, нет, она реально больна идеей реваншизма и победы армянства. Она истово верит, что сможет что-то предпринять и доказать свою неопровержимую силу. Таким образом, доказывая, что важным стимулом и моралью армянского общества является ненависть и злоба, агрессия и провокация. Но так и хочется спросить у армянских горе-экспертов, а задумывались ли они, что войны не длятся вечно, и после каждой войны наступает мир, приходит мир и созидание, осознание своих ошибок, перестройка себя и сделанного, ибо другого варианта просто-напросто нет. Либо же гибель в загоне собственных заблуждений, гибель от краха своего общества, экономики, провальной политики, агрессии и неумения уживаться в формате современных политических реалий. Мы видим, что часть армянского общества живет совершенно вдали от реалий сегодняшнего дня, даже не задумываясь о том, что именно завело Армению в тупик капитуляции и позорного проигрыша в войне. Армения не умеет анализировать происходящего. Если бы армянские политологи анализировали происходящее, то осознали бы, что все позорное состояние Армении, как в военной, так и экономической, социальных сферах, связано именно с шизофренией армянства, загнавшего свою страну в тупик собственных заблуждений. Сергей Марков. Байден хочет разговаривать с Турцией с позиции силы. Американский президент своим резким и провокационным заявлением вызвал напряженность в отношениях между Соединенными Штатами Америки и Турцией. Признание президентом США Джо Байденом так называемого геноцида армян приведет к ухудшению отношений между США и Турцией. Об этом сказал директор Института политических исследований, российский политолог Сергей Марков. Говоря о причинах, почему Байден это сделал, Сергей Марков подчеркнул, что президент Соединенных Штатов Америки хочет создать инструмент постоянного давления на Турцию. Он хочет разговаривать с Турцией с позиции силы. По словам российского политолога, в действиях Байдена есть противоречия. С одной стороны, Байден заявляет, что хочет улучшать отношения с Турцией, с другой, так резко их ухудшает. Как это понимать, никто сейчас сказать не может, потому что по отношению к России есть такие же проблемы. Думаю, что в Анкаре с некоторым изумлением смотрят на администрацию Байдена и не могут понять, чего они хотят на самом деле. Касаясь вопроса об отсутствии очевидных доказательств так называемого геноцида армян, Сергей Марков отметил, что понятие геноцид было введено после Второй мировой войны. В этом смысле большинство считает, что межнациональной резни было бы очень много. И поэтому юридически нельзя определить это задним числом. Закон обратной силы не имеет. Нельзя определять эти события, так как в тот момент еще этого термина не существовало, добавил Марков. Международный альянс Азербайджан-Украина резко ответил на заявление Байдена о признании так называемого геноцида армян. Заявление президента Соединенных Штатов Америки Джо Байдена о признании так называемого геноцида армян повергло в шок всю общественность Азербайджана. Это еще раз подтверждает то, что человек, стоящий у руля столь сильной державы, неоднократно оказывался в ситуациях, когда возраст и слабое здоровье подводили его. Об этом высказал свое мнение председатель Международного альянса Азербайджан-Украина Ильмар Мамедов.
Прошло более 100 лет со дня так называемого геноцида армян, но за все это время ни один президент Соединенных Штатов Америки не признал это исторически недоказанное событие. Как же так получается, что Джо Байден, пожилой человек, вдруг заявил об этом? Америка – это не только Джо Байден. Я уверен, что в Сенате Соединенных Штатов Америки есть высокообразованные политики, которые предпримут действия, направленные на то, чтобы признание так называемого геноцида было бы только его личной позицией, а не позицией всей страны, заявил Эльмар Мамедов. Перенчек. Соединенные Штаты Америки хотят свергнуть администрацию главы Турции Эрдогана. По мнению турецкого эксперта, после заявления президента Соединенных Штатов Америки Байдена, Турция и Россия однозначно сблизятся. В отношениях России и Турции может произойти сближение на фоне заявления президента Соединенных Штатов Америки Джо Байдена, в котором тот назвал массовую гибель армян в Османской империи в начале 20 века геноцидом. Это предсказал председатель турецкой партии Родина Дугу Перенчек в беседе с ТАСС. После его заявления отношения Турции и России однозначно сблизятся. Заявление Байдена – это наступление против Турции, против Азии, против России и Китая, заявил политик. По его словам, подобные слова президента Соединенных Штатов Америки в очередной раз подтвердили его желание свергнуть администрацию действующего главы Турции Реджепа Таyyипа Эрдогана. В дальнейшем же Вашингтон может также принять новые меры, направленные против России и Китая, считает Перенчек. Ранее председатель турецкой Родины призвал изгнать военнослужащих США с авиабазы Инджерлик, которую они в настоящее время используют наравне с турецкими военными. По приказу Пашиняна у армянских пограничников изымается оружие. В Зангезуре у армянских пограничников изымается оружие. Об этом сообщают армянские средства массовой информации со ссылкой на местного жителя, монаха Артура Айвазяна. Он, используя ненормативную лексику, заявляет, что по приказу Никола Пашиняна у пограничников в Зангезуре было изъято оружие. Монах обругал Пашиняна и выразил обеспокоенность этой ситуацией.